Меня зовут Валерия Вайс, а также с нами мой котенок Ириска. Смотрите, как она подросла. Хотелось бы начать с того, что мне очень приятно, когда вы предлагаете что-то снять мне, как вот эта подписчица. Я вас люблю, поэтому прислушиваюсь к вашим мнениям. И я решила, что идея этой подписчицы очень хорошая. Именно поэтому мы сегодня поговорим с вами о том, что нужно приобрести, если вы завели себе дома котеночка. Перед тем, как мы начнем, убедитесь, что вы подписаны на мой канал. Это можно сделать при помощи красной кнопочки внизу. Ура! Вы окончательно решили завести в доме котенка. Уже скоро по вашему дому будет бегать милый пушистый малыш, о котором вы так и мечтали. Что же нужно сделать, чтобы дом стал максимально комфортным для котенка? Во-первых, купить все необходимые для этого вещи. Сначала поговорим о вещах первой необходимости. Для начала при выборе вещей для котенка нужно позаботиться о мисках для его питания. Не знаю, как все другие, но мы используем две миски. В одной миске Ириска кушает, в другой пьет водичку. Чтобы ваш котенок был здоровым, обязательно нужно мыть его миски. Ведь если этого не делать, он будет болеть так же, как и вы, если бы вы не мыли свою посуду и ели из тех же грязных тарелок. Воду котенку следует менять ежедневно. Нельзя оставлять ту же воду, которая была вчера. А теперь, когда мы позаботились о мисках, необходимо купить и лоток. В зоомагазинах вы сможете найти лотки на любой вкус и цвет. Посмотрите, какие они бывают разные. Существуют лотки закрытого типа, открытого типа, с наполнителем и без. Оптимальным вариантом считается лоток открытого типа с наполнителем. Вы легко сможете к такому лотку приучить своего котенка. А наполнитель нейтрализует неприятные запахи. Только помните, когда котенок подрастет, маленький лоток ему станет мал. Ему нужен будет лоток для взрослых кошек, побольше и поглубже. У нас с Ириской лоток открытого типа с наполнителем. Также в лоток нужно приобрести наполнитель. Наполнители бывают впитывающие, комкающиеся, древесный, силикогелевый. На этом мы не будем зацикливаться, об этом вы можете посмотреть в интернете. Для того, чтобы перевозить или переносить котенка с места на место, вам нужна будет специальная переноска. Ее можно купить в зоомагазинах. Чтобы котенок чувствовал себя комфортно во время поездки, внутрь этой сумки нужно укладывать одноразовую пеленочку, которую можно приобрести в аптеке или зоомагазине. Советую приобретать в аптеке, так как это будет дешевле. Помимо прочего, следует позаботиться о месте для сна малыша. Это может быть специальная подстилка из зоомагазина или просто корзинка, в которую вы положите домашнее покрывало. Главное, чтобы у вашего питомца появилось личное спальное место, в котором он будет чувствовать себя комфортно. Чтобы поддерживать чистоту котенка в порядке, вам понадобится специальный шампунь для кошек. У нас имеется шампунь, и он действует в комплексе. Он убирает неприятные запахи и одновременно действует как средство от всяких паразитов. Шампуни тоже бывают различных типов. Один шампунь вы уже видели в нашем прошлом видео. Ссылочку я оставлю в описании. Видео называется «Как купать котенка в первый раз». Также необходимы специальные расчески для котенка. Вы их тоже можете увидеть, различное множество. Они помогут вам поддерживать шерсть котенка в хорошем порядке и лишат вас лишних забот. Если вы будете купать своего котенка и расчесывать, по вашему дому не будет летать шерсть облаками. Также средством для ухода за котенком считается обязательным когтерез, но мы его не используем. Смогу ей сама отрезать коготочки своей Ириски, мне ее жалко. Может быть, в будущем все-таки я решусь и сделаю это. Куплю когтерез, и мы попробуем с ней подстричь ногти, потому что она очень сильно царапается. Это специальное устройство, чтобы аккуратно и безболезненно подрезать когти вашему котенку. Теперь мы переходим к игрушкам и когтеточкам. Как же без них? Ведь все котята любят играть, поэтому обязательно необходимо приобрести игрушки в зоомагазине. На данный момент их существует различное множество. Даже если у вашего котенка отстрижены коготочки, он все равно будет пытаться их точить. Поэтому необходима когтеточка. Мы Ириске еще не успели купить когтеточку, но обязательно куплю на этой
или на следующей неделе. Просто я за ней еще не замечала, что она точит когти, так как она еще очень маленькая. Вот и все. Мы перечислили различные предметы, необходимые котенку, чтобы с комфортом обустроиться в вашем доме. Не переживайте, что вещей нужно закупить так много, ведь многие из них закупаются один раз на все время. Предметов мы перечислили множество, но на самом деле их закупать вы будете намного больше, так как мы не сказали многих других предметов, как домик для котенка, отдельные какие-то игрушки специальные. Мы перечислили только совсем очень нужное и основное, что нужно купить вот прям сразу, как только вы заводите котеночка в дом. Попрощайся со зрителями. На такой ноте, пока Ириска кушает угощенница, мы прощаемся с вами. Если нравится Ириска, поставь лайк, нажми подписку. С вами была Валерия Вайс. Спасибо за внимание и всем-всем до свидания. Каждому животному должно быть свое место для сна. И это моя подушка. А мы с Ириской прощаемся с вами. Хватит кушать мои волосы. Хватит